сегодня сушняк. Похмелдырда, башка бадум раскалында, сушняк кошки рот накакалым, сердце тыгдынь. Что с утра помоганда представляет инновационные средства от похмелдырды, шипучий хаш. Шипучий хаш немен керек. Мына қазір менге керек бұл емес шипучий хаш. Ну, у нас тогда горячий аш. Горячий аш. Қазір горячий аш қойдым енді мен уже. Нафисаны бізде яшайте уйдамағы достар. Нафиса это мой видеомейкер. Она не здесь живет, просто она переночевала один день. Ее хозяин квартиры выгнал. Да. За неуплату. Она бесплатный концерт, ашатала, развлекать тебя. Гали ашалына сәйгіт отыр. Ұлыттың что ли? Мен сәй сразу ісірмегенде. Сейский гля. Сейский гля. Сәйгіті бұрыдар. Она Нафиса яха. Все хотите? Да, она Галияға яха. Обслуживайте себя сами. Менің ашап өткенді көтіп отыралар, сәйесерге қарап отыралар менге. Бұл қасан ашап өтіп сәйге айынды. Шихан кола. Кола оригинал деген. Офигеть. Ну вот одно понять не могу. Там тура как полторушка есть, а объем 1,25. Вот так. Когда перестанут они людей в магазине обманывать уже? Магазин Тугулин был производитель. Ну, тура как полторушка, сама полтора дает. Ну, 1,25. Зурут ребята, чтобы энергия, блин. Ну, почему полтора вы не делаете? И пускай дороже будет, но по-честному. Киши, это шану балган была. Вот Альберт опять производитель алдағандым. Вообще производители все обманщики. Мен тоже производитель, Ну, а что допустим. ты производишь? Киев. Мен тоже обманщик, Маша. Ты тоже обманщик. А? Ты тоже обманщик. И почему? Ну, тоже производитель, потому что... Макарон, блин, обманывают. Макарон мам? Ну, один курсан пачка бая. 400 грамм, блин. Ну, почему ли полкилограмма? Ну, кило. А сам сен зарать, ведь просто так, ну, как психология, конечно, действует. То, что вроде, о, цена такая же, а фактически он же меньше, блин, размер. И из-за этого 2 пачки придется покупать. И не, ревизировал в Эштаркарпу. Блин, надо, конечно. Надо, конечно. Альберт, уже тортты вот разрезал. Яртыгын ашаны бөріді. Потом запил вот этой вот шихановской колой. Сразу половина себе. И бедга айткан был Азаляман. Все, с этой минуты я сажусь на жесточайшую диету. Мы с Азалией чуть не упали со смеху, потому что мы миллион раз слышали это слово. Даже диета, все же люди говорят, я сажусь на диету. А он всегда говорит, я сажусь на жесточайшую диету. Ой, это было вообще смешно. Потом вот Азалия увидишь, папа где-то через 5 минут возле этого холодильника будет стоять. А нет, через час. И скажет, нет, я с завтрашнего дня сяду на жесточайшую диету. Я резко чихнула. И у меня, я почувствовала тогда, что у меня что-то в пояснице там чик, что-то такое, переключатель как будто переключился. И тогда я заметила, что у меня поясница начала болеть. И прикиньте, какая ирония судьбы. Помните, я вам много раз рассказывала, что когда я лежала в больнице, мама ко мне пришла и сказала, Милюша, надо быть очень аккуратной, аккуратно кашляй, аккуратно чихай, потому что одна женщина чихнула, и у нее была грыжа, и она сейчас в инвалидном кресле. И я тогда еще посмеялась, и маме сказала, ну ты умеешь утешить. И прикиньте, представляете, я чихнула, и у меня разболелась поясница, и я опять в ногу отдала. Оказывается, вот я постоянно про это шутила, всем рассказывала, мысль материально, достар, не шутите так вообще. И не думайте о таких вещах. Все притягивается, оказывается. Вот это я поняла. Итак, достар, мен бында келдім, промышленный районға Нижегородкалы еріватам. Бында, короче, заводтар бар. Я хочу стать промышленником. Меня Азамат Наиль предложили заняться бытовой химией и под брендом «Башкирская домохозяйка» хатырға Вайлберста бытовую химию. Порошки, шампуни, ну, всякие гели для посуды, для душа, шуныхы махнамалар хатырға предлагательлар инде. Мен одақ ойланым. Ну, до сих пор, конечно, уйдаем. Пока что я не приняла решение. Прикиньте, вот допустим, хатып алған хөрекенти порошок. Башкирская домохозяйка представляет порошок. Все отстирывает.
Ну, блин, это опасное производство, потому что мы действительно братишка Махиляшты, Рамильман. Мне всегда советую, кстати, Рамильман, Бертуан Кустыман, потому что он очень хороший экономист и маркетолог. Шуга, любые решения принимает только с его одобрения. И вот, мне Рамильман советует сетке, мы это Милошапа увидим карты. Ну, риски есть, ну, может и нет. Но пока не попробуешь, как всегда, не поймешь. Была На работу, мы на работу устроились, все. Была рожа заводта тикшеру. Варим. Была, короче, меня всякие авантюраларға ой, yok просто қараға заводқа инер алдан достар наши дезинфекцияшкер қараға оказывается. Блин, чего меня так встречаете, мне так неудобно. Асад Ахметович, наш лидер, наш мозг, наши денег, наш, как говорится, самый главный ответственный человек здесь у нас. Вот. Приятно, Леша. Наш Искандер Геннадьевич. Ага, всем приятно, Леша. Дальше Шамиль Наилевич, это наш технический директор. Ну и я ваш покорный слуга, директор производства. Ага, очень приятно. Давайте пройдемся. И что, как прибыльный бизнес, нет? А то вот эти двое хотят меня втянуть в него. Что-то мне страшно. Сейчас все узнаем. Что-то меня страшно. Сейчас косметика всегда прибыльная. Да? Производить и продавать это две разные бизнеса, отличаются. Потому что мы производим же не только для одной компании, для разных компаний. Так как зоной варки там может быть скользко, мы сейчас будем очень аккуратно проходить. Потому что, Зона варки, говорит, очень Да. скользко. да, поэтому идем только по... А можем мы там вот это рассказать? Можем. А то здесь Не-не-не, можно. техника безопасности я здесь должен рассказать. Да, ладно. Второй, там 380 вольт, поэтому именно ходим по линии, где мы должны ходить. Ну, то есть- Что-то меня уже страшно, бля. Вы мои ноги специально тут намочили. Ничего страшного, но техника безопасности должна быть техника безопасности. Дальше, зоны, там, где зона варки, там я скажу, что можно снимать, что нельзя снимать. А почему нельзя снимать? Вообще, ну потому что есть там оборудование, например, да? Какое там, конкуренты могут посмотреть. Много, да. И тем более в лаборатории будем снимать. Промышленный Да. шпионаж. Может, мы тут промышленные шпионы? Да, может, у него там свое производство. Может, вообще была промышленный шпион, да. Хадр, biz видеоға түсіріп аламыз, да. И увидели, бір жерде ауылда асабы. Узнаем, какие станками они пользуются. И как они мыло варят. И все. Вот, я так и знала, Да, доктор. то есть 70% это получается из ингредиентов Индии, Малайзии, для Китай. производства приходят, оказывается, сетилден, доктор. Да. Малайзиянан, Киламана, Индияна, Да, Китайна. Китайдан, Индонезия. Ага. И из Европы тоже есть. Это у нас в России нет, да, получается? В России, к сожалению, многих ингредиентов нет. Допустим, у нас есть специальный ингредиент, очень сложный, всего 2 завода в мире производят. Что за ингредиент такой Я сложный? сейчас сразу не скажу, потому что у нас это в одном продукте используется, это прямо ингредиент бомба. Смотрите, доктор, на ошондай бочкаларда хранится вода. Тут, короче, она проходит трехступенчатую очистку, чтобы приготовить шампуни, всякие гели, бальзамы для волос. Прикиньте, просто крамдан алып шампунь нейдерге коймайдар холды. Прикиньте, мына специальный трехступенчатый очистка шляпканы использовать далят. Приготовить, сварить шампунь, выдается технологическая карта начальником лаборатории, и она уже здесь висит. И уже варщик именно поминутно расписано по этой технологии. А дальше уже начальник лаборатории каждые полчаса делает отбор проб, и именно консистенция, густота, реология соответствует или не соответствует. Если что-то идет не так, делается коррекция. Поэтому варка — это непростое дело. То есть должна быть рецептура, и она должна быть отработанная. Отработанная, что из раза в раз мы получаем один и тот же продукт, одного и того же качества. Раньше руками закручивали. Ага. И за тысячи банок закручивают, уже да, все лерство вот это. Ну, конечно, это мазал, да. Поэтому А зачем сейчас- вы руками делали это? Ну, когда аппарата нету. Когда аппарата не было. Так Короче, прикиньте, бұлар вообще біз вручную іштегендар. Вручную бешіргендар, вручную япқандар. И қазір мына уже автоматизировать кендар доктор. за А один можно день не понюхать? строится. Попробуйте. А это что такое? Это бальзам. Ага, бальзам. Для волос, да? Да. Видите, он как молоко беленькое. Вон, доктор. Офигеть хуйло. Ну, түшем ол Вот свой вообще. благодаришь. Помпынан сығау, помпынан сығау. Да? Там же, да. Нашел как раз таки бальзам, она же гомонизатор, да. Ага. Это очень сложный процесс. Ну, Наверное, самый там тяжелый не мештерга, бальзам мештерга, шампунь. Шампунь чуть проще, но там рецептура сложнее. Бальзам непростой продукт. И спрей для волос, Да? Бренд Зари наш. А где вы продаете вот это все? Мы продаем на маркетплейс, и сейчас будем опты продавать. На маркетплейсе? Да, мы только сейчас стартовали. Дальше уже есть готовые продукты.
для нашего клиента. Да, короче, конвейер, Да, в общем, так, Можно- готовая продукция. Да, да, да. Вот здесь уже, Да, она уже литровый. Да. Литровый шампунь, да, оказывается. Да. Розовый грейпфрутовый, это проиграли тоже. О, точно грейпфрут пахнет. Соком Здесь где Хранятся секреты. да. Они у них подписаны NDA, что они никому наши рецептуры не отдают, все лаборанты подписывают. Да? Да, потому Ага. что А если отдадут, что будет? если отдадут, Это статья? это статья по закону, и там 5 миллионов штраф. О, нифига себе, доктор, еще ты видел. Это прибор Росса Майлса. Это прибор измерения на пенообразование продукции. Шампуни, гели, мейлы. Ну еще Измеряем. это... Много пениса или мало пениса? Мы Ой, прям нифига замеряем. себе, доктор, еще даже мы на специальная аппаратура, это какой-то колба, ой, извините, какой-то колба. И шундай, вот так тестирует, шампуньтан купны пена сыра, куп пена сыра, пена сыра, потому что, доктор, оказывается, пена тоже должна быть своего рода определенной количество булгатеш, прикиньте. Да, по ГОСТу, прикиньте, доктор, оказывается, даже пена должна быть по ГОСТу. Вот, смотрите, доктор, прямо секретная лаборатория, прямо перед вашими глазами вот лаборанты изготавливают шампунь. Это не просто так, просто взял я там с водой, что-то там смешал, какие-то химикаты, какие-то ингредиенты. Видите, вот прямо на ваших глазах на какой-то плиточке варится шампунь. Это тестовый шампунь, прикиньте. И вот потихонечку, как мы соль сыпем, сыпется ингредиенты. А что это сыпется туда? Что это такое? Секрет. Это секрет. Ну, кстати, смотрите, вот стиральной машинки. Есть сушилка сразу же. Да, это для теста геля для стирки. То есть бытовая химия тестировать специально, чтобы мы не уносили куда-то за пределы производства. Вот, короче, доктор, прикиньте, лаборатория даже сразу то равна стиральная машина и сушилка. Почему они здесь стоят? Потому что доктор здесь прямо в лаборатории они тестируют гель для стирки белья, порошок, кондиционеры. Прикиньте, прямо здесь в лаборатории. Короче, берут вот этот свой разработанный какой-то гель для стирки и сразу стиральная машина тыгалар, шунан юб саралар, ударный быстрак халаттарын, кирдарен, мамда тестируют прямо киимдарда. И потом такие смотрят, ага, как же отстиралось, пятно отстиралось или нет. Вытаскивают и смотрят, ага, после сушилки. Как выглядит белье после нашего кондиционера, там, после нашего геля, после нашего порошка. Короче, прикиньте, не просто только в стиральной машине тестируют, но и после сушки, как белье выглядит, даже это тестируют. Say, min say sen, say, hin say sen, say, ул say se, башкурт say se, башкурт say se. Там, смотрите, ничего не замечаете? Нифига себе! Обалдеть! Қараңдар, мен даже еще решение не приняла, доктор. Бұлар уже меня шампуньды сығарып қойғандар. И уже, по ходу дела, в продаже есть, наверное, да? Қараңдар, обалдеть! Вот это прикольно! Қараңдар, секреты красоты. Блин, зачем вы так написали, блин? Секреты красоты от башкирской домохозяйки, блин. Меня же обсмеют, блин. Смотрите. Офигеть. Ага. Вот это красиво, королева. Здесь, допустим, нарисовано, здесь мое туловище, и банда головка штатырга. Менің баш. Башы. И был теряли ауыр менің. И уже бахтам, и мен как будто копам гель для душа. Гель для посуда. Это же прикольно же. Это будет надо в Китае В Китае заказать. Это интересная идея. Вы видите, уже... Вот видите, какой я креативщик, между прочим. индивидуальная. Вот, вы же лучший маркетолог. А ты еще какой, блин. Это салат. Я просто провожу через терку. Дальше будет делать Мироша. Салат с сыром, с чесноком и с майонезом, который я не ем, к сожалению. Ну, сделай свой майонез. Я, наверное, не хочу. Что, чеснок кушать? Который тоже не ем. Yine ekmeğine çesnakta halhan evet. Ай. Yine aşağıyım bir gün başlayayım. Şu kalay kendisi başlayayım. Қойда, где? Yani қошқайнағда қалам, кефчеліға. Сливочный соус істегенде чеснок қалам. Ты хоть чувствуешь муху? А? Чувствую. Наивдашыма, әлігін әйткәс чувствую тинен. Натираем сыр через крупную терку тигаму. Ну, люди видят, что мы натираем сыр через крупную терку. Ничего они не видят. Видя, они смотрят, сыр не натирается, блин.
Как его натирать? Листок только. Вот все, чистим чеснок для вот этого салата. Я сам не люблю чеснок, вообще не люблю. Милеша ошайда и кирптиги решил чеснок, блин. И мне неприятно в машине. И приходится все время открывать окна, блин. Куйтики, кирптики, ревит, ты Виталий, ой, Альберт. Her bir блогердің өзінің сфераға. Мына это как это профессия. Мына повар, фуд-блогер. Бұл өте ашырған şey. Менеке юмор. Все, юмор ғана. Комик, артист, комедийный артист, Мишу. Все. Бар деген поучительный психология блог. Мына дегені мастер, менеке учитель психологии. Алар шу психология будет санап баралар. Блогерлардың көп направлениеге бар. Вот мен өзімнің нишамды алдым, все. Мен анан ни влево, ни вправо кеткім келмейді. Bilmeyhingdir tugil bilmeyhingdir Yumşak ikenligin ko'nglim Üzülürge turgan kürgü yaprak Yalnız kalgan yaprak min tugil Karlı yağmur Tezereme hılanım Yaşlı gözlerinde mine tüber Gafu etip karamam Karlı yağmur Tezereme hılanam Yaşlı gözlerinde mine tüber Gafu etip karamam